Вместо Чернобыльской зоны отчуждения биосферный заповедник. Указ о его создании подписал президент Украины Петр Порошенко. 30 лет назад во время испытания турбогенератора на 4-м энергоблоке ЧАЭС произошел взрыв. Здание энергоблока разрушилось. Радиоактивное облако от аварии накрыло европейскую часть СССР, большую часть Европы, восточную часть США. В ликвидации катастрофы на станции принимали участие более 650 тысяч человек из всех республик бывшего Советского Союза. Только в Крыму сейчас живет более 7 тысяч ликвидаторов и пострадавших от последствий аварии. Из-за взрыва 4-го энергоблока ЧАЭС радиоактивное облучение получили почти 8,5 миллионов жителей России, Украины и Белоруссии. Советское же телевидение рассказывало, что трагедии нет. А это само здание станции. Как видите, огромных разрушений, о которых не умолкая твердят средства массовой информации Запада, нет. Поврежден только блок. Все производственные постройки, соседние здания, опоры электропередач целы. Искандер Изетов в зоне отчуждения оказался через год после аварии, работал и в самой станции. Вспоминает, что из средств защиты выдавали только малоэффективные респираторы. У нас была команда рядовому составу ничего не говорить, потому что все бы разбежались, так и работали, как на войне, вспоминает Искандер. В результате инвалидность, которая передалась и его детям. Сокрытие масштабов катастрофы привели к еще большим человеческим жертвам. 37 пожарных погибли сразу от ожогов, около 200 ликвидаторов погибли от острой лучевой болезни. 5 миллионов человек до сих пор живут и облучаются на территориях, где заметно радиоактивное заражение. Только после осознания масштабов катастрофы власти приняли решение создать 30-километровую зону отчуждения. А спустя 30 лет здесь решено создать биосферный заповедник. Он станет одним из крупнейших в Украине, общей площадью 227 тысяч гектаров. Это первый важный шаг на пути возрождения территорий, подвергшихся радиоактивному загрязнению, комментирует пресс-служба «Указ президента Украины». Обратить внимание на экологию призывают и дизайнеры графики из объединения «Четвертый блок». Они представили провокационные работы, посвященные 30-й годовщине Чернобыльской катастрофы и 5-й годовщине трагедии на Фукусімі. Так вийшло, що автори цієї виставки є безпосередні автори проєкту цього є безпосередні учасники подій на Чорнобилі. Професор Вікленко і професор Лісняк, куратори цієї виставки, це професори Харківської академії мистецтв і дизайну. В даній експозиції ми бачимо найкращі роботи міжнародного конкурсу, присвяченого екології, захисту природного середовища і 30-літтю. В экспозицию вошли 35 плакатов дизайнеров из 14 стран мира, которые отражают их мысли и чувства по поводу трагических событий прошлого. Роман Спиридонов, Эльдар Тарахташ, Заман, АТР.